Тебе? Слышите, как вы сейчас себя чувствуете? Вот... Доза скусованный. Доза скусованный, но... Але... Э -э сегодня, я прошу прощения по-русски, будь... будь... если говорить о законных путях, то они долгие, долгие, и формно нужно этому уделять время, потому что на примере сегодняшних судебных заседаний, которые, которые проводятся, что отстоять даже сегодня свои права в судах крайне тяжело. Необходимо иллюстрации судей судебной системы. По АТБ. Er, а это, если говорить по АТБ, это правда. Расскажите, пожалуйста, что вам бы пропонувал чтобы вы заспокоились? У меня Андрей Федирко спрашивал, сколько мне нужно денег, чтобы я Молчал? По поводу По поводу строительства АТБ. Я ну, так понял. И что вы ему подали? Я отказался. И... Потому что ты не безразлично общаешься с что вы Самый... У нас еще история здания. Есть идут еще законности. Мы не Нам еще предстоит э, тяжелая работа в, плане, в том плане, что отстоять свои права. Конкретно можете сказать, Дело в том, что сейчас... Э, у нас шел, да, и против... Нет, нет, не, не, не потом, а конкретно нет, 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 Да, Да, у нас вопрос... Знаете, я немножко не нет, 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 Сюда идут подборки. тяжело. Я.